начинают тебя забывать. И ты это чувствуешь словно подкожно. Пытаешься что-то найти, да узнать, и душу своим появлением встревожить. Начинает уверенно жить, шутить, флиртовать и друзьям улыбаться. И рвется из прошлого тонкая нить, которая долго пыталась не рваться. Начинает жить с нуля. Ну и что? С нуля начинать — это вовсе не страшно. А страшно прождать бесконечно того, кому ее сердце по жизни не важно. Она начинает тебя забывать. И знаешь, она все же забудет. А время заполнит пустую тетрадь другими людьми. И тебя в ней не будет.